Всем привет! Решил вам снять берег Азовского моря после шторма, после ливня. Это городской пляж. Как я уже неоднократно говорил, на городском пляже отдыхать это, не знаю, это жесть. И я снимал уже городские пляжи, сколько на них мусора, а сейчас снимаю ради этой зеленки, сколько намыло этой травы. Но люди, которым тяжело проехаться на нормальный пляж, либо пройтись на курорт, сидят от этой грязи, нюхают эту траву, ну и отдыхают здесь. И знаете, довольно много таких желающих посидеть в этой зеленке. Запах, короче, сами понимаете, запах не из лучших. Сейчас приду до городского пляжа, посмотрю, что там. Здесь, как вы видите, не пляж, так камни. Но на пляжах тоже довольно много этой зеленой травы. И сейчас посмотрим, насколько ее много на самом пляже. Ну вот мы пришли на пляж. Здесь видно, что трава была, но по всей видимости ее немного собрали. Кое-где есть кустики. Чернеет, зеленеет на этом. Но тут ее поменьше. Так как тут пляж, и скорее всего, что кто-то ее немного убирал. Но все же она здесь есть. Ну, по крайней мере, здесь вода почище. И запаха такого нет, как там, где этой травы много. Так что вот такой берег. А, вон сейчас покажу. Да, действительно, кто-то собирал эту траву. Не везде еще повыносили ее. Вот такие кучки. И вот кучки лежат по всему берегу, там вдаль. Собрали в кучки, но не вывезли пока. Ну и то хорошо, что ее здесь убирают. Вот такие кучи. На этом я и закончу это видео.